Привет! Это стабильность и благополучие. И традиционно говорим про то, про что пишут и что замовчивают донецкие региональные ЗМИ. Донецкие дети пошли в школу. При этом пошли в одну из лучших школ в Украине, если верить словам донецкого мэра. На днях власне 1 вересня Ріната Ахметов разом з іншими високопосадовцями міста відкрив школу, в якій навчався. Там провели величезний ремонт за просто скажені гроші, і він пограв там разом з мером у футбол, забивши, якщо не помиляюсь, один гол у ворота своєї школи. Красивые фотографии обошли все донецкие СМИ, но, к сожалению, никто не упомянул, что, несмотря на такой серьезный капитальный ремонт, в школе остался прежний коллектив учителей, поэтому а, рассуждать о том, что эта школа будет предоставлять какой-то особенный уровень образования, а пока преждевременно. В целом, с 1 вересня в Донецку до школы пришли больше 8 тысяч первоклассников, и 25% из них за выбором батьки будут учиться украинской мовы. Все первоклассники в этом году получили подарки от Горсовета, на которые потратили около 170 тысяч гривен из бюджета. А вот власти Луганска нашли более остроумный выход из положения, чтобы не тратиться на подарки. Они подарили детям остатки предвыборной рекламной продукции, которые не были использованы в 2012 году. Первоклассники Луганска получили наборы линеек, ручек, тетрадок с логотипом партии региона выбора 2012. Я коли вчилась у старших класах, так само прийшла на лінійку 1 вересня і отримала в руки. Це певно, що були теж передвиборчі, якийсь рік, і отримала в руки е, щоденник від обласної ради, і там ще головою обласної ради тоді був нині вигнаний десь до Росії наш відомий власник хокейного клубу Борис Калєснікова. Там він такий ще худий, красивий. Там не було написано Борис Борис. <laughs> да, защитим Бориса, а Донбасс. Помните, было такое в 2004 году. Я когда заканчивал школу, еще не было партии регионов, поэтому мне ничего не дарили. А еще традиционно 1-го вересня высокопосадовцы всеукраинского уровня приезжают до своих родных маленьких школ, и высших учебных закладів. Например, глава Верховной ради Украины Володимир Рыбак приехал до Донецька и своим визитом перекрыл все дороги. Рыбак, очевидно, захотел дать возможность донецким школьникам прочувствовать дух брежневских времен. Его речи были исполнены в таком стиле советских генеральных секретарей. И пока он рассыпался в комплиментах перед школьниками, Тисячі дончан стояли в пробках, питання попасть на лінійки своїм чадам. До речі, про рибаків цього тижня також оприлюднили відео про те, як катер російських погранців таранив в катер українських риб... рибалок. Да, притом как бы происходяще на російському катері однозначно давало понять, що таран був намірений і українських рибаків спеціально хотіли вбити. Это происшествие прекрасно вписывается в концепцию российско-украинских взаимоотношений. Послідніх місяців торгові війни і прочий шантаж, який приміняє засідні государство в Україні, щоб ви його вступити в можна союз. реакція євродепутатів була така, що вони запропонували підписати угоду про асоціацію з Україною набагато раніше ніж це планувалось, не в листопаді а вже буквально цього наступного тижня. Це прекрасно, прекрасна тільки надіється, що після підписання цієї декларації. нас всех не перемочит братский народ здесь в отместку за неправильно выбранный европейский вектор. Это было стабильность и благополучия. На все доброе. Пока. Школьный двор и смех подружек Самый чистый, самый звонкий И бегут по теплым лужам Босоногие девчонки И уже других качают Наши школьные качели Школа, школа, я скучаю Как мы быстро повзрослели А записки с голубками и все летят ко мне из детства Еще встречаю.